Чверть століття тому Чорнобильська трагедія сколихнула весь світ. Відтоді Чорнобиль є не тільки уособленням найбільшої техногенної катастрофи 20-го сторіччя, а й символом безмежної мужності та самовідданості робітників і фахівців атомної галузі держави. Тож, мабуть, і не дивно, що місцем народження професійної спілки працівників атомної енергетики та промисловості України 20 років тому стала саме Чорнобильська АЕС. Аносавпало наше двадцятиліття, по суті, з тим історичним врімінним періодом і Украины. Я даю, отдаю приоритеты и инициативу, прежде всего, Александру Валентиновичу Юркину, первому председателю АТОМ-профсоюза, потому что э, основным инициатором он являлся и застрельщиком создания профсоюза. В каждой идее должен быть тот человек, который ее подает. Вот эту идею как раз подал Юркин Александр Валентинович. В то время уже Советский Союз распался, и мы оставались один на один со своими проблемами. И у нас на самом деле не было отраслевого профсоюза на Украине еще в сопривые времена Советского Союза, в отличие от других профсоюзов. Поэтому так, так получилось, что где-то в августе просто созвонились председатели профсоюза атомных станций. Я в то время был председателем профсоюза Чернобыльских станций. И договорились о встрече. Итогом этой встречи стало так сказать, создание Совета председателей атомных станций и НПУ Припять. В принципе, вот так и получилось, что мы встретились непосредственно на Чернобыльской атомной электростанции для того, чтобы подумать, что делать дальше. Поэтому эта инициативная группа, после проведенной определенной реализационной работы, в январе месяце, а точнее в конце января, в третьей декаде, провела организационное заседание, или будем говорить, первый съезд, на котором было принято решение о создании профсоюза работников атомной энергетики и промышленности. Ситуация вся заключалась в том, каким образом на нескольких фронтах одержать победу. И все-таки это удалось. Когда мы собрались, собрались на Чернобыльской и начали обсуждать все это, нам уже позвонили из ЦК Москвы, Средьмаш, кто-то доложил и сказал вы, что там глупостью занимаетесь. Это на 2-3 месяца и быстро к ноге. То есть приезжайте в Москву. Ну, команда есть команда. Конечно, противодействие было и противоборство очень большое. Особенно при переговорах с Восточным горноботительным кабинатом, Днепровским химзаводом, потому что они длительный период работали с системой средьмашек. Естественно, это люди достаточно дисциплинированные, и учитывая, что они такой команды с Москвы не получили в отношении принятия самостоятельного решения, естественно, они очень осторожно к этому относились. Меня Рачков посадил в приемную и сказал, я на съезде, где решается вопрос, ты на телефоне, и вот я передавала ему полученную с Киева информацию, как идет дело о том, чтобы мы все-таки попали в новый профсоюз, что мы все-таки организовываемся в украинский профсоюз. Нас пытались остепенить. Нас пытались, так сказать, все-таки еще как-то сдержать. Ну, естественно, препоны были. Поскольку исторически так сложилось, что, еще раз подчеркиваю, что на Украине не было отраслевого профсоюза, и, естественно, все первичные организации выходили напрямую на Москву. Поэтому были, так сказать, проблемы, но оказалось, что доводы Юркина на тот момент были для нас более весомыми, более приемлемыми. А нежелание э, старых руководителей и противодействие этому еще больше подавало энергии задора. И где-то 20 лет тому назад на первом съезде профсоюза работников атомной станции мы были, были, приняли решение этому быть. Первый этап, или первая пятилетка, это действительно был период создания становления, потому что в этот период особенно активно и создавался основной костяк нашей организации, о которой мы сегодня ведем речь, то есть об этом профсоюзе. Были и есть, многие сохранились, действительно продолжают и активно работать, и слава богу, так сказать, у них за это время появился еще опыт практической деятельности в новых условиях. Это, будем говорить, изначально председатели атомных электростанций. И тех, которых нет, наверное, надо в первую очередь вспомнить. Это Пономаренко Александр Васильевич, которого, к сожалению, сейчас нет с нами. Это Яков, это Добровольский, Баженов НПО Припять. Ну, на самом деле, многие, так сказать, сейчас продолжают работать когда в то время они были в роли замов, же самый Гнатюк на Ровенской станции, председатель, активно, постоянно, так сказать, он вующий событий. И Захаров, который возглавлял э, вопросы охраны труда на Запорожской, сейчас он председатель. То есть вот э, что хорошо в нашем профсоюзе, это все-таки вот эта преемственность и последовательность, так сказать, можно... Сказати молодіжне профсоюзне движення, продовжується параду. Тата говорить о том, що у союзи є будущее. Отже, 20 років тому профспілковий рух в Україні, заснований здебільшого на засадах вже колишнього СРСР, виявив в своїх лавах надзвичайно потужне поповнення. І, можливо, навіть дещо неочікуване. Адже з перших днів свого існування новонароджена атом проспілка голосно і відповідально проголосила про свої наміри у справі захисту та відстоювання прав своїх спілчан. І як не дивно, малюка почули, і з перших днів його існування з ним були вимушені рахуватися. На багатьох підприємствах українських була велика проблема з виплатою зарплати. Додав вперше по ініціативі. профсоюзного актива мы перегруппировались и создали так называемый боевой штаб. Сидели тут сутками, но, по крайней мере, цивилизованно, очень организованно провели ряд акций, мирных, волевых акций, которые позволили нам первыми на просторах Украины решить эту проблему. Конечно, Первый раз выводить людей в белые халаты в столице Украины, в Киев, было, так сказать, сложновато. Сложновато. Я помню, тогда, когда кабинет министра Михаил Пантелеевич Уманец, который возглавлял атомную отрасль здесь у нас, на Украине, пришел растерянный и в какой-то степени растерянный, и говорит, Александр Ильич, ну вот я же вас просил, зачем вы вывели людей? Но это была безвыходная ситуация. И прошло какое-то время, ну, может быть, месяц, и он сам признал, говорит, вы правильно сделали, что вышли тогда, поскольку по-другому мы просто бы ничего не добились. Действительно, те мирные акции, которые проходили в Киеве, их многие, наверное, помнят, колонны в белых халатах, очень дисциплинированно, потому что мы представляем отрасль, где не позволено дезорганизация, четко поставленные задачи, требования к правительству и конкретный контроль, ну и поддержка, как у нас говорят, профсоюзник силен или лидер профсоюза силен, когда у него есть поддержка среди людей. Когда нужны были массовые действия, они проводились, когда персонал после смены, вместо того, чтобы ехать домой отдыхать и готовиться к смене, ехал в палаточный городок, как пункт выражения протеста против того состояния, которое тогда было. Наверное, все, кого вы спрашивали, отмечают то единственное, когда мы выходили на акции протеста по поводу заработной платы. Вот тогда действительно это, наверное, самое такое историческое событие, а потому что буквально все поднялись и все поддержали. Было такое совещание в Пуще Водицы, когда Ровенская станция, представитель Ровенской станции, для того, чтобы пронять правительство, предлагали останавливаем блок. Да, это сила. Действительно сложные 90-е годы, начало 2000-х, когда на предприятии, не только на нашем, но и на массу других, были серьезная задержки, остановка работы по несколько месяцев. Опять же, благодаря Атомпросоюзу, наверное, его настойчивости, влиятельности, мы могли выходить на самый высокий уровень. У нас проходили встречи на всех уровнях, не только с урядовцами и президентами нашей страны, мы вышли и на международный уровень співпрацы. Мы предприняли один раз э, такой ход, что э, действительно заручились поддержкой международной организации, семьхоченской организации, которая Атом к тому времени был. И было четко и ясно сказано предупреждение, если вы не наведете порядок, то мы в конкретное время, в конкретное э, ограниченное час, выйдем возле посольства в Бельгии, в Великобритании, в Америке, в Японии, возле посольства Украины с требованием «нам не нужно второго Чернобыля». Это была борьба, борьба, которая не решалась в течение одного дня, в течение, в течение одного месяца. Это была продолжительная борьба, в результате которой этот профсоюз победил. Здоровье в, в этой нелегкой, трудной борьбе за, по защите прав и интересов своих членов профсоюза. Расти и да, стараться, чтобы то направленность, которое они него есть, поддерживали, потому что, честно говоря, в последнее время чуть-чуть начали э, забывать низовые организации. Чтобы все-таки больше мы, народ рабочий, ощущали поддержки. Чтобы э, это был сильный профсоюз в первую очередь, чтобы профсоюз был профсоюзом. Способним защитити свой персонал, і этот персонал був э, також за свой профсоюз. Задача номер один, это дінатий раз повторяю, соціальна защита членов профсоюза всеми законними способами, щоб вона процвітала, не здавала своїх позицій, захищала права э, своїх членів членов спілки і примножувала з добутки міцного здоров'я в першу чергу. Завжди бути на, як кажуть, на сторожі захисту прав та інтересів наших спілчан, процвітати, розвиватись. Щоб Ми чувствовали себе уверена під цього профсоюзу. Господарство не дуже на нас внимание. Обращает. Одна надія на наш дорогий і всі любимий профсоюз. Втім, загартовані Чорнобилем та об'єднані потужними протесними акціями проспілчани атомщики добре розуміють, що лише на цьому роль і місце атомпроспілки в їхньому повсякденному житті не вичерпуються. Ми вирішили з'ясувати, в чому ж полягає важливість профспілки для її членів. І заради, як то кажуть, чистоти експерименту звернулись з цим запитанням не тільки до лідерів профспілкового руху в столиці, а й активістів та звичайних робітників на місцях, побувавши і на атомних станціях, і на підприємствах, і на шахтах галузі. Нам досталось хороше наслідки. Люди і основою профсоюзу на Україні атомна стали ті люди і ті традиції, які були заложені до нас. Профсоюзник – це человек, который, собственно, безпечує. и представляет тех людей, представителей членов профсоюза, коллективы по их защите не только социальной, и экономической, и трудовой, и юридической, и те функции, которые сегодня возложены, и я считаю, что мы успешно мы эти функции выполняем. Мы, наверное, единственная организация, единственный профсоюз, который полностью прошел процедуру коллективно-трудового спора. Благодаря вот этой вот слаженной работе, работе непосредственно с кабинетом министров, нам удалось добиться результатов, что нам была погашена. Задовжен з заробітній платі це дозволило нам в тому числі декілька років назад закрити заборгованість по заробітній платі, яка на Дніпро Дніпрожежінському ПХЗ виникла за останніх 12 років. Тому я от хочу вам задати питання: а знайдіть другу про на Україні, яка б це питання вирішила. У нас прописано в коллективном договоре ежегодное повышение заработной платы. Это единственная наша, так сказать, проблема, которую мы ставим ее на первое место. Атомщик, он должен достойно работать, достойно получать заработную плату и достойно отдыхать. Как он, так и члены его семьи. Вот это наша работа профсоюзная. Член профсоюза, который видит, что работа ведется по союзной организации, выполнение коллективного договора, все пункты выполняются, он и готов, как говорится, сам участвовать в этих процессах. Если вот не будет профсоюзной организации, соответственно, у нас не будет никакого трудового соглашения с администрацией, тогда администрация будет диктовать, ой-ой-ой-ой-ой-ой, как. Но никто не может сказать о том, что на сегодняшний день существует какая-то другая сила, какое-то альтернативное движение, которое может противостоять бесправным действиям администрации. И одно из самых важных, конечно, это защита, трудящихся, защита их интересов. И главное, это то, что о людях думает. Знаете, сейчас так трудно найти поддержку вот среди людей. Это, наверное, самое из главных действительно. Это что осталось, главное. это защитник один остался. Из простого да, вот 10, как да, нас сейчас один защитник остался. У нас один профсоюз, У нас профсоюз работает, работает. Потому что хорошо. мы против администрации не а вот попрем. Не осталось другого органа, который бы осуществлял защиту интересов, законных интересов работающих. Любой человек, какие-то проблемы, он куда прежде всего идет? Идет в профсоюз. Я думаю, это все-таки... Время-то сейчас другое, люди же уже не задавлены, уже же никого силы никуда не загонишь. При встрече по пятницу с новыми прибывшими работниками, почему вы стремились устроиться к нам на работу? Вы по полгода, по два года ждали это самое, потому что стабильность. Основное направление, так сказать, этого профсоюзного движения любого, это как можно дороже продать труд членов профсоюза. Тому не вечные Родати робочу силу як можна вигідніше. Проспілка допомагає завжди, коли людина приходить на цей грішний світ і коли вона з цього світу, як кажуть, відходить. Так що проспілка це все, це життя. Просоюзна робота для мене це защита прав чоловіка, будемо казати. Важнее организации как профсоюзная, среди всех общественных организаций, объединений нету. Профсоюз – это важнее. Поэтому не роняйте эту марку, держите ее и дай Бог вам успехов в этом деле. Результат уже есть, но ее надо удерживать, потому что мы, то, что мы еще добились, ее надо еще попробовать удержать. Что пратом про спилку и через 40, через 60, и 80, и 100 лет говорили, что это действительно одна из самых передовых громадских организаций Украины чтобы люди нами гордились, и наша организация всегда процветала и была самой крепкой на Украине. Чим далі просувалась робота над фільмом, збільшувалась кількість площадок, де побувала знімальна група та людей, з якими ми знайомились, тим більш очевидною та незаперечною ставала для нас думка про те, що атом проспілка є дійсно унікальним явищем в проспілковому русі України. І перше, що вразило нас найбільше з самого початку знайомства, розуміння важливості спільної справи та відповідальності за долі людей, які працюють поруч, і тотальна відсутність бюрократії, незважаючи на посади, звання та нагороди. мы действительно уникальные и, я бы сказал, единственные на просторах профсоюзного движения Украины, которые имеем очень четкую, жесткую структуру своего организационного построения. Это позволяет, во-первых, оперативно работать, знать всю проблематику и все нюансы, которые возникают в сегодняшней быстро изменяющейся жизни соответственно, быстро реагировать, принимать решения и попытаться или смягчать хотя бы, или нейтрализовать тот негатив, который возникает. Мы сразу приняли решение. У нас не будет ни четырехзвенной системы, ни трехзвенной системы, двухзвенная система. Первичная организация, центральный комитет. Мы можем оперативно влиять на развитие любой ситуации, в том числе и негативно, и оперативно на это все реагировать. И, естественно, что нам получается, пока, слава Богу, получается решать очень многие На фоне проспилкового руху в Украине с первых дней основания Атомпроспилки, вважаю, мы пошли правильным шляхом, обминувши райкомы, обкомы, обцопрофи. У нас любая первичная профсоюзная организация, то ли она там 3000 человек, то ли она там